очень опасно атака от мяча Майлос Майлос простреливает Март удар головой 2-3 2-3 и кто забывает Факундо Феррейра да молоток Со своей... молоток показал болевальник да, да. символ э, Донецкого шахтеря и молотком, молотком загнал э, можно сказать и Феррейра Феррейра дождался динаму. дождался своего момента вот что началось. Падение. Никакого порожня правил. А, между прочим, отобрал Феррера, по-моему, если я не ошибаюсь. И Пять футболистов против четырех. Яка передача. Удар Феррера. А Марло с правой отдал. Да, да, идеальная справа. передача. Мягко подвесил. Просто, просто попасть в ворота нужно было. Это, это как пенальти головой сейчас было выполнено. Наверное, даже еще легче. chance,